Я хочу высокой стать, чтобы бусы те достать. Я почти уже достала, но вдруг с полки вниз упала. Как легко вы бусы сняли, даже с полки не упали. Бусы не хочу дарить, буду их сама носить. Знаю, как мне рост набрать, и не нужно долго ждать. Штаны сверху надевала, как жираф высокой стала. С ростом я не рассчитала, на лбу шишку набивала. Быть высокой минус есть, мне в машину уж не влезть. Я в прицепе восседаю, мух на скорости глотаю. С ветерком так прокатилась, мухой чуть не подавилась. В душ скорее забегаю, но под лейку не влезаю. Спать теперь я отправляюсь и в кровать не помещаюсь. Все скорее ко мне бегите, вантузы мне с ног стяните. Сестра в лужу забредает, гипс вот в луже застывает. Как тарзан я пролетаю, сестру с вантузов снимаю. Как к напитку мне добраться, сложно вниз мне наклоняться. Классно мне малышкой быть, буду я напиток пить. Пока я попкорн чербал, мимо зомби пробегал. Зомби, ботики снимай, в них на горку не влезай. Зомби по носу мне дал, дырку в сетке он прорвал. В дырку шарики стремились, по полу все раскатились. Недолго зомби так катался, в двери носом он врезался. Эй, не время отдыхать, нужно шарики собрать. Ну а шарики катили, чехарду вокруг творили. Под машины закатились и от нас там затаились. Без шаров мы все остались, центр торговый возвращались. Есть идея, как нам быть, чем шары тебя заменить. Зомби, ты шнурки хватай, сетку быстро починяй. О, сетку починил. Попкорн в ведра набираем, по цепочке отправляем. Орк попкорн тот высыпает и бассейн заполняет. Круто, лучше, чем с шарами. Зомби, ботики снимай, босиком сюда влезай. Зомби обувь так швырял, что ботинком в лоб попал. Осторожно снимай. С горки босиком катались, попкорн дружно погружались. Попкорн, горка, вот тогда. Мы хотим скорее туда. Кто в коробках поскакал? Это мы, ты нас узнал? Крышка ящика открылась, и корзинка появилась. Указатель вылетал, меня в ящик он убрал. Ящик, ой, он открывался, милый шарик появлялся. Но милашки вылетали, комнату всю заполняли. С вопросом ящик я открыла, монстра в нем я разбудила. Я на монстра накричала, криком злюку напугала. От милашек я бежал, ящика малыш кричал. Крышку руки открывали, с неба ящики упали. Первый ящик открываю, привидение выпускаю. Второй ящик не пустует, кукуруза в нем танцует. Смайлы вот... Попыт сова! Идет кругом голова! Рулета запах расползался, малыш на запах выбирался. Пока я рулет жевал, расти ящик начинал. Большой ящик сам открылся, монстр кубический явился. Монстр почти нас догоняет, героев лапой всех сминает. Я к коробке подбежала, баскетбольный мяч достала. Пол мечами устелился, на мечах монстр покатился. Фух, избавились от монстра. Мы на роликах катались, фруктом весело примчались. Эй, ребята, тормозите! Вы на цену посмотрите!
Чтоб большой арбуз купить, деньги нужно все сложить. Орк делиться не желает, но арбуз так не хватает. Нет монетки, не найду. Я свою еще кладу. Деньги продавцу вручили и арбуз большой купили. Так его нам не поднять, в один бок пора толкать. Так его мы покатили, орка чуть не придавили. На стол дружно поднимали, на кусочки разрезали. По полу арбуз катали, свои ручки заморали. Сладкий я арбуз умял, и как шарик круглым стал. Живот сильно раздувало, пуговку штанов срывало. И пока мы руки мыли, наш арбузик проглотили. Орк признаться не желает, и кто съел все, он не знает. Нет арбуза, не беда, фильм смотреть пойдем тогда. Орк забраться вверх не может, ждет кого-то, кто поможет. Эй, друзьяки, помогите, меня с пола поднимите. Орка на руки мы взяли, вверх его мы поднимали. За арбуз прошу простить, всех хочу я угостить. Я на поезде въезжаю и подарки собираю. Мне подарки все дарите и в вагончик их кладите. Я на праздник так спешил, что подарки все забыл. С днем рождения поздравляю, пуговку тебе вручаю. И мне нечем удивить. Могу скрепку подарить. Гости, гости, подбегайте, угощение получайте. Угощение обожаем, то и это мы желаем. Вы за то, что подарили, по печенью заслужили. Крем лизнул, потом кусаю. Горький вкус я ощущаю. Чтобы сладости добавить, желе в печеньку надо вставить. Получилось просто класс! Есть такие и для нас! Белый крем мы убираем, мишку сверху прикрепляем. Сверху мишку накрываем и печеньки прижимаем. Эй, за нами все бегите! Угощение ловите! О, торт! Мне пора! Малыш ноги расставляет. В стульчик сесть он не желает. Надо львенка обхитрить. С конфетой в стульчик усадить. Конфету ножку он схватил, и его я усадил. Трудно-трудно папой быть, деток кашами кормить. Пока кашу им впихнешь, сам как лев тут заревешь. Львенка в стул вновь усадил. Ему каши навалил. Не хочу ее жевать, буду кашу выливать. Пока кашу пес съедал, ножку стульчика сгрызал. Львенка спас. Стул развалился, план для нового родился. Неваляшки стул цепляем, супер кресло получаем. Снова есть он не желает. Во мне хитрость созревает. Сладость к лампе прицепил. Львенок сразу рот открыл. Только стало получаться. Стал на люстре он кататься. Мама с тортом так спешила, что мой тортик уронила. Мой торт сломался. Как все быстро мне исправить? Куда свечки мне поставить? Пончик сладкий вынимаю. Свечи я в него втыкаю. Пока желание выбирала, свечи ветром задувала. Кто по улице идет? Подарки кто куда несет? Я к гостям скорее спешила, двери широко открыла. День рождения у меня. В гости жду скорее тебя. Знаю, львицу, как поздравить. Праздник, чтоб себе исправить. Так я к львице в дом попала. Супер торт там увидала. С днем рождения поздравляю. Счастья, радости желаю. Я на стульчике влезала. Почти свечи задувала. Свечи львице дуть нельзя. Я тебя не извиняю. С дня рождения прогоняю. Ба-ба-ба-ба-ба!
сейчас плохо поступаешь. Зря ты Хрюшку обижаешь. Вы на стульчики влезайте, свечи вместе задувайте. Дули-дули задували, а потом на торт упали. Нельзя, львенок, здесь кататься, чтоб в клиентов не врезаться. Мокрый пол я пропустил, и на нем я заскользил. Вы табличку потеряли, к эскалатору помчали. Вниз ступеньки убегают, мои ножки вверх бегают. Так нельзя, малыш, бежать. Меня орку не догнать. Все, устал так подниматься. Пора мне перебираться. Перелезти я хотел, но с перил я улетел. Кнопки на пульту включают, эскалатор запускают. Буду кнопки я давить, хочу львенка проучить. Эскалатор вверх бежал, опускать меня вдруг стал. На меня он разозлился, быстро очень закрутился. Все, устал я с ним тягаться, буду вниз я опускаться. Розыгрыш свой продолжаю, эскалатор вверх пускаю. Все, сдаюсь, меня простите, с эскалатора снимите. К самокату я спустился, кто на нем вдруг укатился? Скорей, скорей на пляж купаться и на лежаках валяться. Сквозь решетку проберусь, первый на лежак взберусь. Лев с доской не пролезает. Ой, а мне живот мешает. Плохо толстым быть, я знаю. Я же прутья раздвигаю. На место прутья я поставил. Панду я в обход направил. Пока панда оббегал, первым я шезлонг занял. Медленно ты, друг, бежишь, так ты тут не полежишь. Как же классно тут лежать, вкусности еще жевать. Не буду даже я смотреть, буду я теперь худеть. Солнце сильно припекало, мое тело исхудало. Вчера классно загорал, пока шел уже устал. Пока львенок вновь застрял, я сквозь прутья пробежал. Видно, слишком похудел, я по ветру полетел. Змеям дай поуправлять, друга нужно мне спасать. Друга я с небес спустил, едой вкусной угостил. Мышцы начали качать, чтоб за ветром не летать. Вновь на пляж вдвоем шагали, водный скутер увидали. Мишка очень сильным стал и меня не пропускал. Не зря мышцы я качал, первым к скутеру примчал.